услышал я голос, грому подобный. Это сама смерть мне сказала. Иди и смотри. Истории нужны легенды, благородные примеры и отчаянные подвиги. Пламенные речи, храбрые герои и великие победы. Победители забывают предательство и трусость, лицемерие и кровь. Правда всегда остается правдой, а ложь становится историей. Над нами тьма, Линкольн, тьма беспросветная. Они убили мою мать. Их сотни, их тысячи, их не остановить. Я верю в то, что сила на стороне правды. Только тот, в ком есть жизнь, сможет убить мертвеца. Но живых уже скоро не будет.